больш за два тыдні да пачатку новага навучальнага года. А наколькі гатовыя школы да сустрэчы з вучнямі Нашы караспандэнты праверылі гэта ў баранвіцкім раёне. Перша верасня тут за парты сядуць больш за 3000 навучэнцаў. Комиссия у складе представников отдела адукации Райвыканка гары рай отдела по надзвичайных ситуациях и инших служб уведе проверку готовности установ адукации до нового навучального года. Все в Барановицком районе на подрыхтовку школ на 9 миллиардов рублей. Каля 300 миллионов склал кошт мебли, 230 миллионов на бытье компьютерной техники. За кошт сродков областного бюджета укомплектованы три школы района. Еще у двух школах плануются открыть компьютерные классы. Таким Крупным видом работ можно отнести окончание работы по кровле в Городищенской средней школе. Частично уже заменены окна в Столовической средней школе. До конца календарного года мы планируем еще глобальную работу провести в Вольновской средней школе в школе. В этом году мы закупили на 45 миллионов на дворное оборудование для Крошенского детского сада, которое ну, в сентябре месяце уже будет установлено. Базовая школа у вёсцы Арабовшина до приема в учнёв целком готовая. За лето тут провели косметичный ремонт, поклеили новые шпалеры, побелили столи, обновили обсталявание. Свежевыглядно были не только классы, а и столовая, и спортзала. В тут у 42, у 8-9 классах по 3-4. Не шмат выхованцев и у Арабовшинским детячим саде. 27. Але умовы для их развития створены оптимальные. Материальные базы этой дошкольной установы могут снават позаиздростить и некоторые городские. В 2008 году в деревне Арабовщины был построен агрогородок. И благодаря этому наше дошкольное учреждение значительно укрепило свою материальную базу. В этом году мы приобрели старшую разновозрастную группу «Уголок первоклассника». Поставили там DVD и поставили новый цветной телевизор. Вот. Поэтому я так думаю, что учебный процесс у нас будет на более высоком уровне. Городишчанская дитячая юнацкая спортивная школа, у которой занимается больше за 350 детей, так само трапила у поле сроку проверяющих. На Ракане у нее возникло. Тому акцент у обмеркования наступного научального года сделанный на перспективы. Установа, где дети занимаются спортом, планую поширить колькость видов и открыть отделение биатлону. Материальная база для этого есть. Есть и жадающие полторы спортивные подвиги белорусских олимпийцев. У целом на укомплектование спортивных школ района селита затрачено 65 миллионов рублей. На эту сумму были закуплены тренажеры и разный спортинвентар. Надеемся, что то, что те силы, которые мы вложили, те средства, которые затратили, и ту красоту, которую мы сделали, она будет способствовать еще большим успехам наших детей. Наталья Васильевская, Катя Страха, Юрий Титов, областные новины Барановичи.